Дорогие друзья, уважаемые земляки, сегодня мы с вами собрались для того, чтобы осуществить очень почетную и благородную миссию, установить доску почета, мемориальную доску в доме, где жил наш уважаемый земляк, великий краевед, действительно патриот города Семей Виктор Николаевич Кошляк. Открывают заместитель акима города Исабаева Зауреша Рамазановна и Кошляк Наталья Вадимовна. Пожалуйста. Виктор Николаевич Кошляк внес свою лепту в развитие нашего города. Он занимал различные должности в органах управления Семипалатинской области, много лет отдал работе при службе в аппарате акима города. Находясь на государственной службе, не переставал заниматься исследованиями истории родного края. Уже с юных лет он начал заниматься историей Семипалатинска и сбором материалов, относящихся к прошлому города. Вел обширную переписку со многими архивами, библиотеками и научными учреждениями бывшего Советского Союза. Краевед издал серию книг «История родного города», каждая из которых была посвящена отдельной теме. Автор подробно рассказывал о храмах Семипалатинска, об истории печати, об улицах нашего города, о градоначальниках, руководивших городом, начиная от бургомистра. К работе над всеми своими книгами и научными трудами Виктор Николаевич подходил с большой ответственностью и профессионализмом. Он по крупицам собирал необходимый материал. В результате походов, библиотеки, посещения архивов, бесед с историками, им собрались богатейшие сведения, которые становились основами каждой книги. Накопленный материал позволял передать читателю новые, еще неизвестные факты из истории города и закрыть многие белые пятна по его прошлому. Вся работа по изучению родного города велась Виктором Кошляком именно для того, чтобы его земляки знали историю Семипалатинска и любили свой город так, как любил Виктор Николаевич. Это был незаурядный исследователь, высочайший профессионал и яркий человек. А кто-то, листая его книги, посмотрит на наш родной город уже другим взглядом. Виктор Николаевич увековечил свое имя как истинный патриот, историк, краевед, летописец нашего города. И в действительности он оставил огромное документальное наследие не только нам и будущим потомкам. И книги его будут и вызывать неизбывный интерес. И думаю, интерес к этим книгам будет действительно расти из года в год. Ол өмірде Алланың алдында, Құдайдың алдында иелікті істерге бастайды деп ойлаймыз. Виктор Николаевич за свою жизнь сделал больше, чем отдельные коллективы, которые годами могли бы трудиться, и столько успехов, столько достижений. Это большое мероприятие для всех близких и друзей его, которые будут действительно проходить и видеть его, и ценить, и видеть, что его ценили, что его уважали и помнят его. Это большой вклад, я как учитель уже считаю, что это большое дело в патриотическом воспитании нашей молодежи, наших будущих поколений, которые будут видеть, что были такие люди, которые любили свой город, которые делом доказали, что они его любят, и внесли такой вклад. День Александра Сергеевича, мне хочется вспомнить его строки. Маленькая девочка, читая свой доклад о улице ныне Абая, советской, Большой Владимирской, рассказывая о городском парке, городском сквере, сказала: так сказал Виктор Николаевич, это авторитет. Значит, это уже не подлежит сомнению.
Это такой же краеугольный камень истории нашего города, как записки Коншина, как материалы Герасимова, как публикации Михаэлиса. Вот в эту когорту, в этот фундамент основных знаний о нашем городе и положил свой камень, и очень большой камень, Виктор Николаевич. Теперь, если я раньше говорил Витя Виктор, теперь я о нем могу говорить только Виктор Николаевич. Он принадлежит истории. Дорогие друзья, спасибо всем, кто сегодня пришел сюда. Спасибо всем, кто способствовал этому замечательному делу. Тому, кто помог делом и словом. Огромное спасибо всем. Всем присутствующим здоровья, счастья, успехов. Спасибо большое.